на канале Телешная. Ну, поехали! Друзья, вот мое было первое видео. Ура! Бросай, Принцесса моя, бросай! Даринка-малинка, да? Даринка-малинка, вот молодец! Бросай, бросай, бросай! Вот я так умею веселиться. О, моя кудрявая прыгает! А давай мы уже поспорим моего друга Медведя из Маша и Медведь мультика. И, конечно, моим другом пылесоса. Что у нас было с ним интересное? А давайте вспомним. Ой-ой-ой, догнать бы ее еще, а то еще я тут потеряюсь. Так, по-моему, мы вспомнили всех. Стойте, а как с мой платье? Илуша, иди сюда. Он у меня такой хороший. А вот Иван, а вот Иван. Это он хороший брат. В общем, друзья, я гляжу.